Так, Nissan Qashqai 2008 года выпуска, 60 тысяч километров пробегу. Ситуация в том, что у машины появился стук, причем появился довольно давно, уже месяца 3 или 4. Сзади шел стучок, так как в последнее время на автомобиле ездит только любимая, от нее шла постоянно жалоба стука. Ну, ввиду того, что я занимаюсь немножко авторемонтом, как говорится, сапожник без сапог, а в авторемонте не принято делать машины бесплатно, замена амортизатора была очень долгой. Наконец стук пришел уже к такому моменту, что мне самому он уже надоел. Особенно по утру, когда это долбится постоянно. Все отражается на головном мозге. Неприятно. Я решил поменять. Точнее, уже решила поменять жена и сказала: выбирай. Или стук, или я. Естественно, все поняли, что я выбрал. И вот наступает замена этого амортизатора. Стучит он, то есть разбила сайлентблок, причем разбила его, порвался он, плохо видно, порвался, вот он, оторвался, причем сначала с этой стороны, через 2 месяца стук перекинулся на другую сторону. Я, естественно, был в шоке. И подозреваю, придется менять оба. Потому что вижу, что тут тоже надорван. Так что вот такая печальная история. Это при 60 тысячах километров пробега. Да, при замене сразу скажу, готовьте головку и ключ на 18. Вот. То есть и вверху, и внизу, и с одной, и с другой стороны все на 18, чтобы ключ был под рукой. Итак, начинаем снимать. Так, низ мы открутили. Видно четко, что сайлентблок приплыл. Болтается как хрен в рукомойнике. Конечно, хотелось бы производителя попросить сделать это сооружение помощнее, конструкторов, потому что вот это, конечно, полная хрень при таком весе автомобиля, такой чехоточный сайлентблок. Да, верхний болт откручивается немного посложнее. Все та же головка на 18, но думаю, все будет нормально, все идет. Смотрим дальше. Так, Japan Part, фирма, чей амортизатор я купил, родные саковские. Сразу раскрыв упаковку, сняв эту стягивающую ленту, я был приятно удивлен. Первое, что я заметил, видим, да, родной, оригинальный турецкий амортизатор, он вот аж насколько короче, и в сжатом состоянии. Вот Japan Part где-то настолько же уходит, то есть становится короче родного. Родной уже так не сжать, как можно сжать этот амортизатор. Сразу, что еще приятно было заметить, мощность сайлентблока. То есть старый сайлентблок уже, вот он, все, сдох Максим, и хрен с ним. Здесь я увидел, что, во-первых, больше
и ухо крепления в диаметре, значит и больше сайлентблок. То есть есть надежда, что он будет ходить дольше. Потому что тут вообще велосипед смешной. У меня на Орленке стоял такой. Ну, вторая фишка. Верхний сайлентблок. Пустотелый. Чуть-чуть резинки там внутри. Еле-еле сгулькин нос. Вот оно там все болтается. Здесь смотрим. Japan Part, конечно, дал жару. Стоит мощный сайлентблок, полностью залита вся эта полностью залит сайлентблок, никакого горбатого нету, вот этого экономии тут, чтоб хрен знает для чего, чтобы быстрее все наебнулось и побежал в магазин. То есть хоть что-то приятное произошло за целый день. Сейчас я его прокачиваю и ставлю. Чувствую, придется в магазине покупать еще один и менять на второй стороне. На второй стороне. Так что так. Пока идет все хорошо. Ладно, продолжаем сборку сейчас. Причем, что интересно, когда поднимаешь машину на подъемнике, ты можешь дергать, что угодно делать. Ни стуков, ничего не обнаружить. Хотя вот явно видно, что резинка внутри оторвана, что вверху. Вон трещина какая. То есть она уже, хотя стоит жестко. Вот разрыв конкретный там. Вот она. Что внизу? То есть внизу, ладно, я определил еще так. Покачаешь, видно. А стука нету. Дергай, не дергай, прыгай на машине, не прыгай, толку нету. То есть вот бывают такие ситуации, которые уже обнаруживаешь. Вверх вообще там ничего не видно на машине, только пока не снимешь. Вот я снял и вижу, что его тут порвало. А дергаешь, все мягенько, все четко, не стучка. Она на ходу постоянно бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, как яма, бум-бум-бум. Так что вот так. По крайней мере, одна неисправность стука найдена. Надеюсь, первая и последняя. Причем сайлентблоков я так и не нашел, чтобы отдельно продавались от них. Так что так, ладно. Все, задний амортизатор установлен. Причем понравилось, четко зашел в пазы. То есть втулки сайлентблока ни шире, ни уже, все четко. Очень понравился этот момент, потому что бывает, то уши надо разогнуть, меняешь, то наоборот, хоть шайбы подкладывая, будут стягивать вот эти проушины друг к дружке. Здесь все четко. Ну все, хорошо затягиваем. Можно по программе болты затянуть, можно по-русски до текучести болта. Это кому как нравится, но самое главное, чтобы они были хорошо протянуты. Потому что если ослабнет болт, он начнет долбиться в проушине, раздолбает ее, и потом пойдет или шайбы наваривает сваркой. Ну, короче, геморрой, особенно вверху. Туда уже подлезть, что-то приварить будет проблематично. Это придется снимать всю заднюю балку. Это тут геморрой такой. Так что так, ладно. Теперь будем наслаждаться вождением. Посмотрим, как они будут вести себя на дороге. Ну, думаю, очень неплохо. Очень мне они понравились. По внешнему виду, по крайней мере. Поглядим, как будут вести себя на ямах. Вот амортизатор поменен. Машину вообще не узнать. Идет ни стука, ни брюка. Ничего нету. Отлично.